США расширяют военную операцию в Иране. Тегеран говорит, больше никаких переговоров. Макрон и Мерц договорились о более тесном оборонном сотрудничестве. Говорят, надеяться можно только на себя. Венгрия снова заблокировала переговоры о вступлении Украины в Евросоюз. В Киеве второй день подряд люди выходят на протест. Теперь требуют не только вернуть министра Федорова, но и отставки главнокомандующего Александра Сырского. А в Москве отправили блогера Илью Ремесло, разочаровавшегося в политике Путина, на 2 месяца в тюрьму. В Польше президент Навроцкий ветировал закон о расширении прав ЛГБТ. Трамп обвинил власть Канады в халатности и бездействии из-за лесных пожаров. Обещает взимать компенсацию в счет тарифов. 70-метровый гобелен 11 столетия из Байо впервые покинул Францию. На экспозицию, которая пройдет в сентябре в Лондоне, уже раскупили все билеты. А теперь об этом подробно и по делу. Это один день. Подпишитесь, поставьте лайк этому видео и оставьте свой комментарий. Заранее спасибо и начинаем. Соединенные Штаты продолжают расширять военную операцию против Ирана. По данным Axios, Вашингтон готовится к более масштабной кампании и перебрасывает на Ближний Восток дополнительные самолеты-заправщики. Израиль, как сообщается, рассматривается в качестве одной из ключевых площадок для их размещения. 7-ю ночь подряд американские силы наносят удары по территории Ирана. Под атаками оказались объекты транспортной и военной инфраструктуры на юге страны. Центральное командование США опубликовало кадры удара по башне морского наблюдения в порту Калантари, заявив, что она использовалась для контроля судоходства в Ормузском проливе. В Тегеране заявили, что в случае продолжения американских ударов перейдут от политики сдерживания к масштабным наступательным действиям против сил США в регионе. И переговоры, и война. Этому пришел конец. Если в ближайшие 2-3 дня американцы продолжат войну, мы перейдем к этапу наступления и полного уничтожения. Что это означает? Это означает, что мы больше не будем ограничиваться ответными ударами. Ни одна политическая граница больше не обеспечит безопасность от наступательных действий Ирана. При этом мы уважаем все государства. Все народы — наши братья. Но теперь мы будем преследовать американских солдат наступательными действиями. Мы будем вести наступление против американских военных баз. Этап, когда одновременно велись и переговоры, и война, завершился. Он закончился. Поэтому лучше им не продолжать. Американская политика, основанная на чередовании переговоров и войны, на попытках затянуть этот процесс, ни к чему не приведет. Даже на нынешнем этапе, который является этапом ответных действий и сдерживания, мы наносим очень мощные удары. И в ближайшие дни интенсивность этих ударов возрастет. Пусть американцы готовятся к волнам беспилотников. Пусть американцы готовятся к волнам ракет. Речь уже не идет об 1, 2 или 3 ракетах. А если вы все же решите высадиться где-либо, предположим, вам это удастся. Тогда как вы собираетесь уйти? Как вы собираетесь спастись? Иранские государственные СМИ сообщили об ударах по мостам, железнодорожной инфраструктуре и аэропорту на юге страны. Одновременно Тегеран заявляет об атаках по американским объектам в регионе. На этом фоне сохраняются перебои в судоходстве через Ормузский пролив, один из ключевых маршрутов мировых поставок нефти. В пятничной проповеди в Тегеране также прозвучали призывы к продолжению ответных действий и выводу американских военных баз с Ближнего Востока. Обе стороны продолжают обмениваться ударами и жесткими заявлениями, что усиливает риск дальнейшей эскалации конфликта. ООН выразила глубокую обеспокоенность продолжающейся эскалацией между США и Ираном. Генеральный секретарь Антонио Гутерриш через своего представителя заявил, что атаки на гражданскую инфраструктуру в Иране и других странах региона неприемлемы. В организации подчеркнули, что военного решения конфликта не существует, и призвали стороны к максимальной сдержанности, деэскалации и активизации дипломатических усилий. Только что поступило заявление. Генеральный секретарь остается глубоко обеспокоен продолжающейся военной эскалацией между Ираном и Соединенными Штатами Америки. Он особенно обеспокоен атаками на гражданскую инфраструктуру в Иране и по всему региону. Такие атаки неприемлемы. Он вновь подтверждает свою твердую убежденность в том, что военного решения этого конфликта не существует, и призывает активизировать дипломатические усилия для достижения мирного и долгосрочного урегулирования. Такое урегулирование должно включать полное восстановление международных прав и свобод судоходства в районе Ормузского пролива и вокруг него. Генеральный секретарь неоднократно заявлял, что Иран не должен наносить удары по соседним государствам. Как вы знаете, ранее он уже осуждал подобные действия. Нас беспокоит любая дальнейшая эскалация. Напряженность усиливается в и без того нестабильном регионе. Мы продолжаем призывать все стороны проявлять максимальную сдержанность, воздерживаться от шагов, которые могут еще больше обострить ситуацию, и незамедлительно приступить к усилиям по деэскалации. Тысячи сторонников движения Ансар Аллах, более известного как хуситы, вышли на митинг в столице Йемена, Сане.
Акция прошла по призыву лидера движения Абдул-Малика Аль-Хуси на фоне нового витка напряженности с Саудовской Аравией. Участники демонстрации несли флаги движения, транспаранты и скандировали лозунги в поддержку хуситов. Поводом для акции стали заявления хуситов о том, что саудовская авиация ранее нанесла удары по международному аэропорту Саны, чтобы не допустить посадки иранского самолета. Международно признанное правительство Йемена эти обвинения отвергает. Там заявляют, что блокады территорий, контролируемых хуситами, нет, и обвиняют движение в использовании аэропорта для получения военной поддержки со стороны Ирана. В Аденском заливе у берегов Йемена захвачен химический танкер «Осана». По данным Европейской военно-морской миссии «Аспидес» и источников в сфере морской безопасности, судно перешло под контроль вооруженных людей. Предварительно считается, что речь идет не об атаке йеменских хуситов, а о сомалийских пиратах. Судно следовало в сомалийский порт Босасо и перестало передавать данные о своем движении. Британское управление морских торговых операций также подтвердило, что неизвестные поднялись на борт коммерческого судна в этом районе. К танкеру уже направлен южнокорейский военный корабль. Обстоятельства захвата выясняют международные силы безопасности. Франция и Германия договорились углубить сотрудничество в сфере безопасности на фоне изменений в международной обстановке. Берлин и Париж утвердили совместный план развития оборонной промышленности, который предусматривает работу над системами противовоздушной обороны, вооружением большой дальности и перспективными военными технологиями. Кроме того, стороны начали обсуждение новых форм взаимодействия в сфере ядерного сдерживания. Наше сотрудничество между Германией и Францией имеет решающее значение в то время, когда Россия угрожает нашей безопасности. Китайская Народная Республика представляет вызов для нашей экономики, а трансатлантическое партнерство уже нельзя воспринимать как нечто само собой разумеющееся. Сегодня мы утвердили новый план сотрудничества в оборонной промышленности, который наши министры подготовили по нашему поручению. Он конкретный, реалистичный и целенаправленный. В нем определены направления нашего взаимодействия на ближайшие месяцы и годы. В частности, мы продолжим развитие важного облачного решения в рамках программы ФКАС в новом формате. Мы будем теснее сотрудничать в тех областях, которые имеют наибольшее значение для нашей безопасности. Среди них интегрированная противовоздушная оборона и системы дальнего действия, которые мы разрабатываем совместно. С немецкой точки зрения я могу лишь сказать, что мы и впредь будем делать все возможное, чтобы сотрудничество с нашими французскими соседями оставалось максимально тесным, глубоким и основанным на доверии. Независимо от того, какое решение примут избиратели во Франции, это касается как Елисейского дворца, так и Национального собрания. Теперь мы впервые примем участие в подобных учениях с использованием обычных вооружений, чтобы определить, каким образом можем достичь нашей общей цели – усиления сдерживания в Европе. Это будет дополнять то, что Германия и Франция уже делают вместе в сфере ядерного сдерживания, в том числе в рамках НАТО. Иными словами, мы укрепляем наши оборонные возможности, серьезно рассматривая предложения французского правительства в области ядерного сдерживания. Мы действуем поэтапно, и не исключено, что в итоге это приведет к формированию новой доктрины. Но говорить об этом сегодня еще слишком рано. Я не хочу нового торгового конфликта с Китаем, но хочу открытого диалога по поводу существующих дисбалансов. Эти дисбалансы наносят ущерб нашей промышленности. И, по сути, это не может отвечать интересам самого Китая, поскольку мы взаимозависимы. Европейский Союз с его 450 миллионами потребителей является крупнейшим внешним рынком для Китайской Народной Республики. Это отношение взаимной зависимости. Мы должны использовать эту взаимозависимость как основу для разумного диалога. Но я не готов мириться с тем, что ситуация останется такой, как сейчас, потому что она в одностороннем порядке ведет к потере рабочих мест в Европе. Президент Франции Эммануэль Макрон также призвал Евросоюз активизировать стратегический диалог с Китаем, указав на сохраняющийся торговый дисбаланс между Пекином и Европой. Это означает, что нам, европейцам, действительно необходимо возобновить стратегический диалог с Китаем, потому что нынешнее соотношение курса юаня к евро является неустойчивым и не отражает реальных условий торговли. Не может сохраняться столь значительный торговый профицит Китая при настолько недооцененном юане по отношению к евро. Это просто не является устойчивой ситуацией. Что касается расширения Европейского Союза и его внутренних реформ, то у нас общая дорожная карта. Несколько недель назад мы запустили франко-германскую инициативу по расширению ЕС. Вчера мы подробно ее обсудили и намерены реализовывать в ближайшие месяцы. Мы поручили нашим министрам подготовить франко-германское соглашение, которое будет охватывать приоритет европейской продукции и европейского содержания, реформу системы торговли квотами на выбросы, большую гибкость в достижении климатических целей, а также пересмотр ряда европейских директив, в частности, связанных с ускорением промышленного развития. Цель инициативы в области ядерного сдерживания, которую мы подготовили в тесной координации с федеральным канцлером и его ближайшими соратниками, и которая была оформлена в совместном ответе еще в марте, ни в коем случае не заключается в совместном финансировании французских ядерных сил. Абсолютно нет. Я хочу, чтобы это было ясно раз и навсегда.
Венгрия вновь заблокировала продвижение переговоров о вступлении Украины в Европейский Союз. На заседании рабочей группы Совета ЕС по вопросам расширения Будапешт отказался поддержать начало процедуры открытия переговорных кластеров номер 2 «Внутренний рынок» и номер 3 «Конкурентоспособность и инклюзивный рост» для Украины. При этом венгерская сторона согласилась на открытие 3-го кластера для Молдовы. Однако большинство стран Евросоюза выступили против разделения переговорного процесса двух государств, поэтому решение не было принято. В итоге из-за отсутствия консенсуса вопрос перенесли на следующее заседание рабочей группы, которое состоится 22 июля. Это будет последнее заседание перед летним перерывом в работе европейских институтов. Ранее Евросоюз уже открыл для Украины 6-й переговорный кластер «Внешние отношения». В Киеве заявляли, что рассчитывают на продвижение и по остальным направлениям без переноса процесса на осень. В Киеве второй день подряд продолжаются акции протеста после решения президента Владимира Зеленского отправить в отставку министра обороны Михаила Федорова. Несколько сотен человек собрались в центре столицы с требованиями вернуть Федорова на должность, а также отправить в отставку главнокомандующего вооруженными силами Украины Александра Сырского. Прежде всего, люди не согласны с этим решением, и это, думаю, очевидно. Они требуют как минимум вернуть Федорова, а как максимум отставки Сырского. На мой взгляд, это решение давно назрело и должно быть принято, потому что все видят существующие проблемы и все их ощущают. Эти офицеры советской школы, такие как Сырский, я и сам офицер советской школы, но они мне уже окончательно надоели. Это просто недопустимо. Они разрушают нашу армию. Возможно, когда-то он был нужен, но сейчас нет. В нынешней ситуации никаких компромиссов быть не может. Сырского в отставку. Мы видим, что произошли серьезные изменения. У Сырского были конфликты не только с министром обороны, но и с командирами бригад и корпусов. Если он останется, мы просто будем неэффективны. Мы можем проиграть эту войну, действительно можем проиграть. Поводом для протестов стала масштабная перестановка в руководстве силового блока. По данным украинских и международных СМИ, между бывшим министром обороны и главнокомандующим ВСУ в последние месяцы существовали серьезные разногласия по вопросам управления армией и проведения реформ. Федоров публично заявлял о конфликтах с военным руководством, а его сторонники считают, что его увольнение стало шагом назад в модернизации украинской армии. Московский суд отправил под предварительный арест на 2 месяца блогера Илью Ремесло. Его обвиняют в распространении, как утверждает следствие, заведомо ложной информации о вооруженных силах России. По решению суда он останется под стражей до 16 сентября. Защита заявила, что Ремесло не признает вину и намерено обжаловать арест. По словам адвоката, поводом для уголовного дела стало интервью, которое блогер дал журналистке Ксении Собчак. Ранее Илья Ремесло, которого российские СМИ называли бывшим сторонником Кремля, опубликовал манифест под названием «5 причин, почему я перестал поддерживать Владимира Путина». После этого, по сообщениям СМИ, он около месяца находился в психиатрической больнице. В случае признания виновным блогеру может грозить до 10 лет лишения свободы. Президент Польши Кароль Навроцкий наложил вето на 2 законопроекта, которые должны были предоставить парам, не состоящим в браке, в том числе однополым, возможность заключать соглашение о совместном проживании. К сожалению, документ, который я получил, касается не только технических вопросов, помогающих людям получать медицинскую информацию, представлять интересы близкого человека или решать административные вопросы. Эти предложения создают новый, формализованный институт семейного права, с широким перечнем прав, аналогичных тем, которые предусмотрены для брака. Как гарант Конституции, я не могу согласиться с решением, которое приведет к утрате особого статуса брака, определенного статьей 18 Конституции, как союза мужчины и женщины, находящегося под защитой и опекой Республики Польша. Документы предусматривали регулирование имущественных вопросов, доступ к медицинской информации и другие юридические права. Навроцкий заявил, что такие нормы фактически создают институт, близкий к браку, что, по его мнению, противоречит Конституции страны, определяющей брак как союз мужчины и женщины. Премьер-министр Дональд Туск раскритиковал это решение. Никто не может сказать, что этот законопроект был радикальным или идеологическим. Он был призван лишь помочь людям. Речь шла о правовых нормах, которые могли бы облегчить им жизнь. Поэтому да, я очень зол, потому что это был минимум, абсолютный минимум того, над чем мы все работали. Представители правозащитных организаций назвали решение Навроцкого шагом назад в вопросе защиты прав ЛГБТ. Для преодоления президентского вето правящей коалиции потребуется квалифицированное большинство в парламенте, которого, как ожидается, у нее нет. По нашему мнению, очень жаль, что президент Навроцкий решил наложить вето на этот законопроект. Хотя он предусматривал лишь минимальные изменения и не оправдывал наших ожиданий для 2026 года, он все же предоставлял однополым парам в Польше некоторые права.
Тем не менее, президент назвал его квазибраком и наложил вето, несмотря на то, что сам предлагал подобный законопроект во время своей предвыборной кампании. И несмотря на то, что он обещал прислушиваться к мнению граждан Польши. Когда мы показали, что 80% поляков поддерживают ту или иную форму легализации однополых отношений, он решил проигнорировать этот голос. Судя по нынешнему составу парламента, я считаю маловероятным, что депутатам удастся преодолеть президентское вето и принять этот закон. Но, возможно, партия «Право и справедливость» или партия «Конфедерация» все же пересмотрит свою позицию и проголосует в интересах граждан Польши. Безусловно, теперь нам нужно смотреть на выборы следующего года. Мы должны показать своим участием, что права ЛГБТК людей имеют значение. Нужно прийти на выборы и голосовать за партии, которые действительно готовы признать наши права. Индия запустила первый поезд на водородном топливе. Новый состав сегодня отправился в первый рейс по маршруту между городами Джинд и Сонипат в штате Харьяна. Старт проекту дал премьер-министр Индии Нарендра Моди. Водородный поезд не производит вредных выбросов. Побочными продуктами его работы являются только тепло и водяной пар. По словам Моди, именно за такими технологиями будущее железнодорожного транспорта. Если 20 век стал эпохой железных дорог на дизельной и электрической тяге, то железные дороги 21 века будут работать на водороде. Сегодня индийские железные дороги сделали большой шаг к внедрению этой технологии нового поколения. Сейчас маршрут водородного поезда составляет 90 километров между Джиндом и Сонипатом. Однако в будущем у этого проекта есть большой потенциал для расширения. Мы продолжим исследования, чтобы повысить эффективность, снизить стоимость технологии и поэтапно расширять сеть. Этот водородный поезд не только не производит вредных выбросов, но и является ярким примером программы «Сделано в Индии». Он спроектирован индийскими инженерами и разработан индийской компанией. Нашему городу Джинд очень повезло, что именно его премьер-министр Моди выбрал для запуска первого водородного поезда. Мы помним, каким раньше был этот вокзал, а теперь он полностью реконструирован. 10-вагонный состав рассчитан на 2500 пассажиров и способен развивать скорость до 75 км в час. Власти Индии заявили, что в дальнейшем планируют расширять сеть таких поездов и совершенствовать технологию. Сейчас водородные поезда уже используют лишь несколько стран мира. Среди них Германия, Япония, Китай и США. У берегов мексиканского штата Чиапас произошло землетрясение магнитудой 7,4. Подземные толчки ощущались также в Гватемале и Сальвадоре. После землетрясения власти предупредили о возможном незначительном подъеме уровня моря и рекомендовали жителям и туристам не приближаться к пляжам. По предварительным данным, серьезных разрушений и жертв не зафиксировано. Никаких проблем нет, серьезных последствий не зафиксировано. Что касается ситуации на море, ожидается повышение уровня воды на некоторых пляжах максимум на полметра. Это связано с эффектом цунами после землетрясения. Людей просят держаться подальше от пляжей, но никаких серьезных проблем нет. Дым от масштабных лесных пожаров в Канаде продолжает распространяться над территорией Северной Америки. По спутниковым данным, густые шлейфы дыма накрыли Средний Запад и северо-восток США. В ряде штатов объявлены предупреждения об опасном качестве воздуха. А в канадской провинции Онтарио продолжают бороться почти с 200 лесных пожаров. Мы также усиливаем наш парк авиации для борьбы с пожарами. Мы инвестируем 650 миллионов канадских долларов. Это крупнейшая подобная закупка в истории Онтарио и Канады. Мы приобретем 5 новых вертолетов и 6 самолетов-амфибий для тушения пожаров. Мы не будем экономить на безопасности наших населенных пунктов. И я говорю это абсолютно серьезно. Мы не пожалеем никаких средств. Повторю еще раз, никаких средств. Я разговаривал с 2 губернаторами. Губернатор Массачусетса Хейли позвонил и спросил, чем они могут помочь, что могут отправить. Я попросил самолеты-амфибии для тушения пожаров. Думаю, сейчас у них нет свободных таких самолетов. Я также попросил пожарных любую помощь, которую они смогут предоставить. При этом президент США Дональд Трамп возложил на Канаду ответственность за распространение дыма от лесных пожаров на территорию Соединенных Штатов. Мы возлагаем на Канаду ответственность за то, что она ненадлежащим образом занимается содержанием своих лесов и лесных массивов. Из-за этого Соединенные Штаты без всякой необходимости подвергаются воздействию грязного, загрязненного и вредного для здоровья воздуха, качество которого опасно и совершенно неприемлемо. Сегодня я позвоню премьер-министру, чтобы выяснить, что они собираются с этим делать. Ущерб невозможно подсчитать.
Канада отказалась заниматься элементарным уходом за лесами и уборкой горючих остатков, прекрасно понимая, что такой отказ приведет именно к такому результату. Это сознательная халатность, которая становится ежегодным явлением и обходится Соединенным Штатам в миллиарды долларов. Поэтому стоимость ущерба от этого загрязнения неизбежно должна быть добавлена к пошлинам, которые сейчас платит Канада. Благодарю за внимание к этому вопросу. Президент Дональд Трамп. По словам специалистов, дым от лесных пожаров содержит не только продукты горения растительности, но и частицы металлов, пластика и других токсичных веществ. Они способны проникать глубоко в легкие и вызывать воспалительные процессы во всем организме. Исследования связывают длительное воздействие такого загрязнения с повышенным риском сердечно-сосудистых заболеваний, нарушения работы дыхательной системы, осложнений беременности, некоторых видов рака и деменции. Медики отмечают, что безопасного уровня воздействия дыма не существует, поэтому рекомендуют по возможности оставаться в помещениях, использовать очистители воздуха и респираторы класса N95 при выходе на улицу. Более 100 жилых домов уничтожил крупный пожар в районе норвежского города Драмmen. Огонь вспыхнул в квартале таунхаусов и из-за сильного ветра быстро распространился на соседние здания и лесной массив. Для борьбы с возгоранием привлекли более 60 пожарных и вертолеты, которые сбрасывали воду на очаги огня. Из опасной зоны эвакуировали сотни жителей. По данным экстренных служб, погибших и пропавших без вести нет. Причины возникновения пожара пока устанавливаются. В Венгрии специалисты национального парка Хартабадь начали масштабную экологическую операцию, чтобы спасти уникальные заболоченные территории от пересыхания. Из-за растительного канала сюда уже направили около 2 миллионов кубометров воды, и ее подача продолжается. Хартабадь – объект всемирного наследия ЮНЕСКО и одно из важнейших мест остановки перелетных птиц в Центральной Европе. Однако из-за ранней жары, недостатка осадков и снижения уровня грунтовых вод болота стремительно теряют влагу. По словам сотрудников парка, высохшая почва больше не удерживает воду, что значительно осложняет восстановление экосистемы. Экологи предупреждают, что изменение климата уже влияет на природные процессы. Весенние миграции птиц начинаются раньше, а некоторые виды, которые еще несколько десятилетий назад были обычными для этих мест, практически исчезли. В Британском музее представили знаменитый гобелен из Байо, который впервые почти за 1000 лет покинул Францию. Средневековая вышивка длиной около 70 метров станет главным экспонатом выставки, открытие которой запланировано на сентябрь. Артефакт XII века рассказывает о нормандском завоевании Англии в 1066 году и считается одним из важнейших памятников европейского средневековья. Для перевозки реликвии использовали специальный контейнер с климат-контролем и защитой от вибраций. На всем маршруте ее сопровождали французские и британские специалисты, а также усиленная охрана. По словам организаторов, подготовка операции заняла более года. После прибытия в Лондон эксперты подтвердили, что гобелен успешно перенес транспортировку и находится в сохранности. Выставка, на которой его смогут увидеть посетители, уже полностью распродана,